Друзья, всем привет! Вы на канале Автоконтроль, и сегодня будет для многих долгожданное видео, но во всяком случае пару десятков человек мне писали, когда же я уже покажу, как отремонтировать при некоторых ситуациях насос гидроусилителя руля. Соответственно, сегодня это видео состоялось, и начнем мы с того, что актуальность ремонта самого насоса гидроусилителя. Если вы зайдете на сайт и посмотрите стоимость нового насоса, то вы поймете, что это реально можно делать, и это будет экономично, потому что новый насос, оригинальный, стоит порядка 10 тысяч рублей, что в принципе достаточно немало для автомобиля эконом-класса, который уже в возрасте. Не хотелось бы покупать такой дорогостоящий узел. Если брать какие-то аналоги, то есть самые дешевые насосы начинаются примерно от 4000, но здесь такая же ситуация, как и в автомобилях с пробегом, то есть не стоит ползать по низу рынка. Скорее всего, эти запчасти не самые качественные и долго не прослужат. То есть средняя цена на аналоги это 6-7 тысяч рублей, что в принципе тоже недешево. Оригинал десятку. Стоимость же ремкомплекта, который я использовал, это подшипник, набор прокладок и, собственно, жидкость ГУРа. Мне обошелся 1500 рублей, так будем говорить, средняя цена, в зависимости от того, какой подшипник, какой комплект прокладок, какую жидкость вы будете использовать. Я думаю, что эта цена будет колебаться там, 2500 и низ, наверное, там от 1000 рублей, наверное, можно сообразить такой комплект. Я же использовал оригинальную жидкость ГУРа, это Мобис, рекомендуемый производителем, подшипник СКФ, тоже, в принципе, эти подшипники, никому никаких приятностей не доставляют. И прокладки, набор прокладок EMETEC. По ним ничего сказать не могу, ранее их не использовал, посмотрим, как будет. Но выглядят, в принципе, они нормально, достаточно качественно. Расскажу, почему я вообще лично полез в насос, почему я его снял и стал ремонтировать. В одном из видеороликов про то, как я рассказывал, как пользоваться стетоскопом, рассказывал про этот инструмент, я сказал, что у меня есть посторонние шумы в насосе ГУРа, и, собственно говоря, это было только начало. Через какое-то время при запуске мотора на холодную я услышал вот это. В общем, сейчас он уже гудит достаточно слышно, даже уже слышно потрескивание, щелчки такие. Но если вот так вот слушать возле шкивов, то в принципе все равно не понять, откуда звук. Но сейчас уже достаточно просто проверить, так как мы слышим. Берем ВДшечку, либо какую-нибудь, любую другую смазку, силиконовую можно, и пшикаем прямо туда, на шкив, который находится у нас на насосе ГУРа. Сейчас звук должен пропасть, если это он. Все, как мы слышим, треск этот пропал. Соответственно, это у нас подшипник насоса. Здесь уже ежу понятно, что нужно срочно ехать, ремонтировать, потому что если заклинит, закусит подшипник, можно попасть на более дорогостоящий ремонт. И не дай бог это произойдет на ходу, можно вообще попасть в ДТП. Так как я уже провел эту процедуру, я на самом деле давно уже относительно не крутил гайки, и поэтому я допустил ряд ошибок, которые потом было, так скажем, не очень удобно исправлять. Сейчас я вам покажу сам процесс, что здесь делается именно по пунктам. Потом мы уже посмотрим, как это было в реальности в сервисе. Но сейчас вам расскажу именно, что делать, как поступать, чтобы потом у вас не было проблем при снятии насоса гидроусилителя. В общем, я допустил несколько ошибок. Благо их было немного. В общем, на видео в сервисе вы увидите, как, в принципе, все снимается, разбирается здесь. Но сейчас вот скажу об ошибках, которые на видео не было видно, так как в конце, уже при установке, у меня село все оборудование, и я немножко задолбался. В общем, перед тем, как начать снимать полностью кронштейн, от блока его откручивать, ослабляем болты, все это дело, но полностью не снимаем. После этого мы блокируем шкив. Сюда, в отверстие шкива, просовываем какой-нибудь ключ, либо трубу, чтобы его здесь зажало. И после этого дела мы ослабляем болт крепления самого шкива. Иначе потом в руках это сделать неудобно. Либо зажимать придется где-то в тисках, либо, в общем, как-то изворачиваться. Здесь это сделать удобнее. То есть ослабили крепление, шкив заблокировали, открутили болт. То же самое касается и болта крепления непосредственно кронштейна к самому насосу. Он проходит вот здесь, вот по вот этой линии он идет.
Также можно подкрутить шкив в нужное положение, чтобы было отверстие совпадало с болтом. И здесь прямо на месте его ослабить. Иначе также в руках это делать не очень удобно. Либо только с помощью тисков, либо опять же как-то изворачиваться. Последняя моя ошибка, самая жесткая, которая отняла у меня больше всего времени потом на ее исправление. Но это даже не ошибка, это просто невнимательность. Я забыл закрепить не вот этот вот болт, который идет у нас натяжка ремня, а его крепление. То есть вот эта вот часть, где болт у нас с натяжителем ремня, он крепится непосредственно вот здесь вот под шкивом. Его отсюда даже не видно, болт находится под шкивом, гайка точнее. Я просто забыл ее на верстаке, уже понял это все дело, когда начал подтягивать ремень. Соответственно, понял, что крепление не держится. И вот здесь в этом пространстве между шкивом и лонжероном я очень сильно измучился, чтобы его наживить и потом затянуть нормально. Поэтому перед тем, как установить насос, внимательно посмотрите, все ли у вас установлено, чтобы потом не мучиться, не изворачиваться. Друзья, также сразу предупреждаю, что часть видео была озвучена уже за кадром. Почему? Давайте послушаем. Ну а теперь давайте уже переместимся в автосервис на тележный 37EU. Это дружественный мне автосервис. Ребята предоставили мне подъемник, помещение, инструменты, чтобы я мог снять для вас это видео. Кому требуется хорошее обслуживание, замена масла, какое-то ТО, работа по ходовой, ну в общем различные работы, слесарка, ремонт мотора. В общем, все работы можно согласовать по телефону, узнать, возьмутся ребята либо нет. Соответственно, ссылки на них я оставлю в описании. Сначала снимаем пыльник мотора, естественно, если он еще у вас есть. Откручиваем 4 гайки на 10, головой на 10. Соответственно, ничего сложного. Откручиваем, снимаем, убираем в сторону. Можно, в принципе, и с ним, но так у нас больше простора для маневров. Далее, той же головой на 10, либо ключом на 10 откручиваем болт крепления воздухозаборника и гайку. После чего ослабляем хомут на патрубке, идущий на ресивер. Либо же просто скидываем патрубок самого ресивера и снимаем воздухозаборник. Идем дальше. Той же головой на 10, либо ключом на 10 откручиваем 5 болтов крепления термоэкрана на выпускном коллекторе. Рекомендую делать это на остывшем моторе, так как горячие и немного ржавые болты постоянно застревали в головке. Приходилось обколачивать и вытаскивать так головку. Ну, также из-за того, что некоторые болты были достаточно сильно приржавевшие, пришлось немножко поднапрячься. Далее освобождаем систему от старой жижи. Я, в принципе, не рекомендую откачивать старую жидкость из бачка прямо, потому что при скидывании патрубка с насоса самого, который идет от бачка, то есть скидываем хомут, скидываем патрубок, перед тем, как его снять, подставляем канистру. И, соответственно, если вы даже откачаете из бачка старую жидкость, то в этом патрубке все равно она останется и все равно придется подставлять. А так вы просто подставляете и сливаете всю жидкость из бачка, как бы из патрубка. Берем плоскогубцы, снимаем хомут с обратки и сразу патрубок обратки кидаем в канистру. Так, в общем, первая стадия. Мы скинули теплоотражатель, скинули воздухозаборник, чтобы был доступ к болтам. Отсоединили уже патрубок один ГУРа, предварительно откачав масло из бачка. Сейчас обратку кинули в пустую канистру. Будем сейчас крутить руль, чтобы у нас обратки, остатки АТФ-ки слились в канистру. И далее уже будем дальше снимать насос. Крутим вертируль во все стороны до тех пор, пока вся жидкость у нас не выйдет. Соответственно, я бы рекомендовал использовать для этого дела, на самом деле, прозрачную бутылку, установить ее так, чтобы было видно, как она заполняется. В моем же случае приходилось подходить, сливать жидкость и, соответственно, пока вот она не перестанет наполнять бутылку, проверять, есть ли там жидкость либо нет. Скидываем фишку с датчика давления под резиновым чехлом на
фишки. Есть пластиковый фиксатор, нажимаем на него и тащим вверх. Головой, либо ключом на 19, у меня лично 19 болт-штуцер. Срываем болт-штуцер, аккуратно не сверните сдвоенную шайбу, либо купите сразу новую. И также снимаем и подставляем канистрочку, либо какую-то емкость, чтобы слилась жижа. Далее головой на 14, желательно, чтобы был торцевой удлинитель, откручиваем непосредственно уже болты крепления кронштейна к блоку. Делаем это поочередно, 3 болта ослабляем, чтобы у нас была возможность спокойно дать сервисному ремешку снять натяжение, то есть чтобы он спокойно ослабился. Не забудьте то, что я сказал в начале видео, то есть перед тем, как снимать полностью, выкручивать болты, зафиксируйте шкив и ослабьте гайку на шкиве насоса ключом на 19. После полностью выкручиваем болты крепления, и насос у нас в руках. Добыли насос. Так как мы заранее ослабили гайку шкива, спокойно откручиваем ее от руки. Также спокойно откручиваем заранее ослабленный болт крепления непосредственно кронштейна к насосу. И после чего мы приступим к откручиванию 4 болтов задней крышки. После того, как вытащили болт крепления кронштейна к насосу, легкими постукиванием молотка отделяем сам насос от кронштейна. Насос, так скажем, немножко запрессован в кронштейн. Далее головой на 14, либо ключом на 14 откручиваем 4 болта, которые крепят заднюю крышку насоса. После ножом, либо отверткой, либо чем-то плоским аккуратно снимаем стопорное кольцо с подшипника. Придерживаем рукой, чтобы оно никуда не вылетело. Задняя крышка насоса у меня отделилась достаточно легко, просто от руки. Делаем это аккуратно, желательно в одной плоскости, то есть тянуть крышку либо вверх, либо вниз. И соответственно под ней мы видим уже внутренней части. Сепаратор, он просто лежит, то есть он может выпасть. Под сепаратором находится, так скажем, ротор, в котором есть маленькие пластинки, и они просто вставлены в пазы, соответственно, могут легко выпасть, поэтому делаем аккуратно. Также соблюдайте чистоту при всех маневрах, то есть я, когда полез уже в внутреннюю часть насоса, снял грязные перчатки, под ними были резиновые, и уже работал с ними. Но и после этого всего, то есть после промывки всех деталей, я поменял опять же еще раз перчатки, поэтому лучше все делать в чистоте, чтобы никакая грязь не попала к нам в механизм. Поддеваем сепаратор отверточкой, тихонечко его снимаем. Под сепаратором мы видим о том, что я говорил, то есть вот этот механизм, здесь есть маленькие пластинки. Эти маленькие пластиночки мы аккуратно вытряхиваем на чистую поверхность, либо, как я делаю, это магнитной указкой, либо каким-то магнитиком. Выколачиваем вал с подшипником из корпуса насоса подручными средствами, ну, конечно, желательно делать молотком. Снимаем основную прокладку под крышкой насоса. Снимаем уплотнительное кольцо на втулке вала. И большое уплотнительное кольцо, которое идет по периметру внутри корпуса. Выпрессовываем сальник под подшипником. Я сделал это с другой стороны, через втулку вала, силой выдавив его наружу. К сожалению, видео с выпрессовкой и запрессовкой подшипника, ну, так скажем, не получилось. В общем, я делал это на прессе. Также это можно сделать с помощью специального съемника, либо же просто по старинке молотком. То есть ставим подшипник на две поверхности, между которыми у нас будет вал, и просто выстукиваем вал. После того, как у нас все разобрано, мы тщательно все промываем. Можно использовать любую подходящую автохимию, может быть какой-то керосин, растворители легкие, в общем то, что не навредит. Я бы рекомендовал все-таки использовать специализированные очистители, которые испаряются, чтобы потом как бы оставить все просохнуть, и он полностью бы выветрился. Соответственно, протираем ветошью, либо салфетками, и оставляем все это дело сохнуть.
После того, как у нас все высохло, все блестит, устанавливаем на место все прокладки, сальники, уплотнительные резинки и собираем все в обратном порядке. После того, как мы все собрали и установили в обратном порядке на автомобиль, заливаем новую жидкость ГУРа и начинаем прокачивать систему. На вывешенных колесах крутим руль туда-сюда в разные стороны. Соответственно, тем самым жидкость ГУРа у нас прокачивается по системе. Следим за бачком, мы будем видеть, как там поднимаются пузырьки и жидкость потихоньку уходит. Как бачок освобождается, подходим, доливаем до уровня и делаем, пока у нас вся система не прокачается и жидкость ГУРа уже не будет уходить и пузырьки не будут появляться на поверхности жидкости. Видео может оказаться полезным многим, так как данная модель насоса устанавливалась во многие автомобили. Те же модели Hyundai, Kia и некоторые автомобили Mazda. Конкретно для владельцев Kia Spectre это видео полезно тем, что во многих инструкциях и мануалах к снятию насоса ГУРа якобы требуется у нас подъемник, то есть поднять автомобиль, чтобы снять защиту, снять пластиковый пыльник, который закрывает нам доступ как раз к шкивам. Я же показал, что это можно сделать из-под подкапотного пространства. Собственно, единственные проблемы, с которыми вы сможете столкнуться при ремонте насоса ГУРа, его снятии, это тупо что-то будет не откручиваться, из-за того, что этот узел на самом деле достаточно долговечный, он, скорее всего, на вашем автомобиле либо не снимался совсем, либо это делалось очень давно, и поэтому тупо просто что-то тяжело открутить, там потребуются тиски какие-то, что-то где-то зажать, вороток, других сложностей особо нету. Как было показано в видео, данную процедуру можно произвести даже у себя во дворе. Единственное условие, что вам потребуется как-то свесить передние колеса. То есть подомкратить, что-то подложить сначала под одну сторону, потом под другую. Чтобы вы могли выкачать жидкость из системы и потом после заливки новой жидкости ее нормально прогонять, дабы на сухую не пускать насос. Я же, конечно, рекомендовал бы делать это в условиях сервиса. Сейчас довольно распространены в крупных городах, я думаю, и в регионах. Это подъемники самообслуживания, где вам предоставится подъемник, предоставится рабочее место, весь инструмент. И, соответственно, будет сделать это все гораздо проще. Но, как я уже сказал, можно сделать даже во дворе. Ну а кому данный видеоролик понравился, либо же для меня самое главное, он кому-то оказался полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а я с вами прощаюсь. Пока.